реально вареный, блядь, просто. Ух ты. Дивись, Саня! Саня! Що ти не пікав? Машина перевернулась, на камеру засняла. Прям на бок легла. Бля, да ну нахуй! Мою мать! Если особых претензий, скажем так, на динамику нет, то можно и бензиновый рассматривать. Но желательно с полным приводом, это совсем по-другому. Ну а так нареканий вообще на экспериментальными? Не сильно много. Вообще, единственное, что вот народ как бы на что жаловался, на то, как работает, вот в предыдущих версиях была особо, на то, как работает задняя подвеска, и на то, почему как бы так мало динамики в бензиновых моторах. До сих пор как бы с динамикой вопрос не решен, но с задней подвеской точно решали и поднастраивали ее специально для вот таких вот жаждущих клиентов.